Поэтому если с вашего руководящий состав гражданской защиты Автономной Республики Крым. В соответствии с планом основных мероприятий подготовки проводится контрольная проверка реализации мероприятий государственной политики, предупреждение чрезвычайной ситуации гражданской защиты автономной республики Крым. Показать нашу высокую организованность и приложить максимум усилий для организованной и управления по оборонно работе и гражданской защите населения управления делами. Период с 30 мая по 7 июня 2012 года. Докладчик Данил Докладчик... Сергей, В результате которого произошло разрушение элементов первого и конструкции прибережных зон Большой Ялты, городового Лучства и Саки. После образовательной школы и детский сад. Радуясь вашим совместным действием всех привлеченных сил, последствия чрезвычайной ситуации, данные территории по подразделению Крымодера и механизированной колонны Кепа-Кеда. Радуясь вашим совместным действием всех привлеченных для доставки семи рожей, четыре явления самозаводного и влияния а также более 15 больных и медицинских учреждений автономии. Всего за время проведения спасного проверки комиссии МЧС Украины были утверждены планы и недостатков и состава, которые за их выполнение. последние людей из зданий повышенной качества, благодаря содействию э, Анатолия Владимировича Могилева и Верховного Совета в Итоги сдачи комплексной проверки реализации мероприятий государственной политики по запрещению в мае месяц этого года. Проверить и оказать помощь в подготовке органов проверки органов управления и силы гражданской защиты. Подобрение моей коллеги. Да, постараюсь обратить внимание на то, какая ситуация в целом здоровье и на какие вопросы необходимо проверки определить достаточно глубокой возникла 31 классифицированная чрезвычайная ситуация различного уровня, в том числе техногенного 13, 1697. То есть более половины пожаров, которые возникают в стране, это пожары. С 2012 года на территории Автономной Республики Крым возникло 16 чрезвычайных ситуаций. Из них природного характера 6, техногенного 8 и 2 социально-политического характера. Кабинета министров от 2012 года. Это контрольная проверка. Аналогичная проверка была проведена в 2012 году. Сейчас с контрольной проверкой по распоряжению Кабинета министров будет определено, какие мероприятия в Автономной Республике Крым выполнены, какие выполнены не полностью, какая помощь необходима. Со стороны государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям, какая помощь необходима со стороны кабинета министров, в каком направлении двигаться по усовершенствованию гражданской защиты и автономии. Такие проверки проведены в этом году в Полтавской области, в Луганской области. После проверки в Крыму начинается плановая проверка в городе Севастополь. Да, это будут проверены, будут проверены крупные предприятия, мелкие бизнес проверяться, естественно, не будет. Будут проведены проверки потенциально опасных объектов с целью готовности этих предприятий и руководства этих предприятий к ликвидации совместно с другими службами, в том числе с Державной службой надзвичайных ситуаций, по ликвидации чрезвычайных ситуаций, которые могут возникнуть на этих объектах и чрезвычайные ситуации на этих объектах могут привести к отрицательным последствиям в автономии.